Михаил Булгаков. Мастер и Маргарита. Часть 1, глава 6. Шизофрения, как и было сказано. Когда в приемную знаменитой психиатрической клиники, недавно отстроенной под Москвой на берегу реки, вошел человек с острой бородкой и облаченный в белый халат, была 1:30 ночи. Трое санитаров не спускали глаз с Ивана Николаевича, сидящего на диване. Тут же находился и крайне взволнованный поэт Рюхин. Полотенца, которыми был связан Иван Николаевич, лежали грудой на том же диване. Руки и ноги Ивана Николаевича были свободны. Увидев вошедшего, Рюхин побледнел, кашлянул и робко сказал: «Здравствуйте, доктор». Доктор поклонился Рюхину, но, кланяясь, смотрел не на него, а на Ивана Николаевича. Тот сидел совершенно неподвижно, со злым лицом, сдвинув брови, и даже не шевельнулся при входе врача. «Вот, доктор», — почему-то таинственным шепотом заговорил Рюхин, пугливо оглядываясь на Ивана Николаевича. «Известный поэт бездомный. Вот, видите ли, мы опасаемся, не белая ли горячка». «Сколько пил?» — сквозь зубы спросил доктор. «Нет, выпивал, но не так, чтобы уж». «Тараканов, крыс, чертиков или шмыгающих собак не ловил?» «Нет», — вздрогнув, ответил Рюхин. «Я его вчера видел, и сегодня утром он был совершенно здоров». «А почему в кальсонах? С постели взяли?» «Он, доктор, в ресторан пришел в таком виде». «Ага, очень удовлетворенно сказал доктор. А почему ссадины? Дрался с кем-нибудь?» «Он с забора упал, а потом в ресторане ударил одного и еще кое-кого». «Так», — сказал доктор и, повернувшись к Ивану, добавил: «Здравствуйте». «Здорово, вредитель!» — злобно громко ответил Иван. Рюхин сконфузился до того, что не посмел поднять глаза на вежливого доктора. Но тот ничуть не обиделся, а привычным ловким жестом снял очки, приподняв полу халата, спрятал их в задний карман брюк, а затем спросил у Ивана: «Сколько вам лет?» «Подите вы все от меня к чертям, в самом деле!» — грубо закричал Иван и отвернулся. «Почему же вы сердитесь? Разве я сказал вам что-нибудь неприятное?» «Мне 23 года», — возбужденно заговорил Иван, «и я подам жалобу на вас всех, а на тебя в особенности, гнида», — отнесся он отдельно к Рюхину. «А на что же вы хотите пожаловаться?» «На то, что меня, здорового человека, схватили и силой приволокли в сумасшедший дом», — в гневе ответил Иван. Здесь Рюхин смотрелся в Ивана и похолодел. Решительно никакого безумия не было у того в глазах. Из мутных, как они были в Грибоедове, они превратились в прежние, ясные. «Батюшки!» — испуганно подумал Рюхин. «Да он и впрямь нормален. Вот чепуха какая! Зачем же мы и в самом деле сюда-то его притащили? Нормален, только рожа расцарапана». «Вы находитесь, — спокойно заговорил врач, присаживаясь на белый табурет на блестящей ноге, — не в сумасшедшем доме, а в клинике, где вас никто не станет задерживать, если в этом нет надобности». Иван Николаевич покосился недоверчиво, но все же пробурчал: «Слава тебе, Господи! Нашелся, наконец, один нормальный среди идиотов, из которых первый — балбес и бездарность Сашка». «Кто этот Сашка бездарность?» — осведомился врач. «А вот он, Рюхин», — ответил Иван, ткнув грязным пальцем в направлении Рюхина. Тот вспыхнул от негодования. «Это он мне вместо спасибо, — горько подумал он, — за то, что я принял в нем участие. Вот уж действительно дрянь». «Типичный кулачок по своей психологии», — заговорил Иван Николаевич, которому, очевидно, приспичило обличать Рюхина. «И притом кулачок, тщательно маскирующийся под пролетария. Посмотрите на его постную физиономию и сличите с теми звучными стихами, которые он сочинил к 1 числу. Хе-хе-хе! Взвейтесь да развейтесь! А вы загляните к нему внутрь. Что он там думает? Вы ахнете!» И Иван Николаевич зловеще рассмеялся. Рюхин тяжело дышал, был красен и думал только об одном, что он отогрел у себя на груди змею, что он принял участие в том, кто оказался на поверку злобным врагом. И главное, и поделать ничего нельзя было. Не ругаться же с душевно больным. «А почему вас, собственно, доставили к нам?» — спросил врач, внимательно выслушав обличение бездомного. «Да черт их возьми, олухов! Схватили, связали какими-то тряпками и поволокли в грузовике». «Позвольте вас спросить, вы почему в ресторан пришли в одном белье?» «Ничего тут нету удивительного», — ответил Иван. «Пошел я купаться на Москва-реку.
Ну, попятили мою одежу. А эту дрянь оставили. Не голым же мне по Москве идти. Надел, что было, потому что спешил в ресторан к Грибоедову. Врач вопросительно поглядел на Рюхину. Тот хмуро пробормотал. Ресторан так называется. Ага, сказал врач. А почему так спешили? Какое-нибудь деловое свидание? Консультанта я ловлю, ответил Иван Николаевич и тревожно оглянулся. Какого консультанта? Вы Берлиоза знаете? Спросил Иван многозначительно. Это композитор? Иван расстроился. Какой там композитор? Ах да, нет. Композитор это однофамилец Миши Берлиоза. Рюхину не хотелось ничего говорить, но пришлось объяснить. Секретаря Массолита Берлиоза сегодня вечером задавило трамваем на Патриарших. «Не ври ты, чего не знаешь!» – рассердился на Рюхина Иван. «Я, а не ты там был при этом. Он его нарочно под трамвай пристроил». «Толкнул?» «Да при чем здесь толкнул?» Сердясь на общую бестолковость, воскликнул Иван. «Такому и толкать не надо. Он такие штуки может выделывать, что только держись. Он заранее знал, что Берлиоз попадет под трамвай». «А кто-нибудь, кроме вас, видел этого консультанта?» «Тут и беда, что только я и Берлиоз». «Так, какие же вы меры приняли, чтобы поймать этого убийцу?» Тут врач повернулся и бросил взгляд женщине в белом халате, сидящей за столом в сторонке. Та вынула лист и стала заполнять пустые места в его графах. «Меры вот какие. Взял я на кухне свечечку». «Вот эту?» – спросил врач, указывая на изломанную свечку, лежащую на столе рядом с иконкой перед женщиной. «Эту самую. И... А иконка зачем?» «Ну да, иконка». Иван покраснел. Иконка-то больше всего и испугала. Он опять ткнул пальцем в сторону Рюхина. «Но дело в том, что он, консультант, он, будем говорить прямо, с нечистой силой знается. И так его не поймаешь». Санитары почему-то вытянули руки по швам и глаз не сводили с Ивана. «Да», — сказал Иван, — «знается. Тут факт бесповоротный. Он лично с Понтием Пилатом разговаривал». «Да нечего на меня так смотреть, верно говорю. Все видел, и балкон, и пальмы. Был словом у Понтия Пилата. За это я ручаюсь». «Ну-те, ну-те. Ну вот, стало быть, я иконку на грудь пришпилил и побежал». Тут часы ударили 2 раза. «Эге-ге!» — воскликнул Иван и поднялся с дивана. 2 часа! А я с вами время теряю. Я извиняюсь, где телефон?» «Пропустите к телефону», — приказал врач санитарам. Иван ухватился за трубку, а женщина в это время тихо спросила у Рюхина. «Женат он?» «Холост», — испуганно ответил Брюхин. «Член профсоюза?» «Да». «Милиция?» — закричал Иван в трубку. «Милиция?» «Товарищ дежурный, распорядитесь сейчас же, чтобы выслали 5 мотоциклетов с пулеметами для поимки иностранного консультанта». «Что?» «Заезжайте за мной, и я сам с вами поеду», — говорит поэт бездомный из сумасшедшего дома. «Как ваш адрес?» — шепотом спросил бездомный у доктора, прикрывая трубку ладонью, чтобы опять закричать в трубку. «Вы слушаете? Алло!» «Безобразие!» — вдруг завопил Иван и швырнул трубку в стену. Затем он повернулся к врачу, протянул ему руку, сухо сказал «До свидания» и собрался уходить. «Помилуйте, куда же вы хотите идти?» — заговорил врач, вглядываясь в глаза Ивана. «Глубокой ночью, в белье. Вы плохо себя чувствуете. Останьтесь у нас». «Пропустите-ка», — сказал Иван санитарам, сомкнувшимся у дверей. «Пустите вы или нет?» — страшным голосом крикнул поэт. Рюхин задрожал, а женщина нажала на кнопку в столике, и на его стеклянную поверхность выскочила блестящая коробочка и запаянная ампула. «Ах так!» — дико и затравленно озираясь, произнес Иван. «Ну ладно же, прощайте!» И головою вперед он бросился в штору окна. Раздался удар, но не бьющиеся стекла за штору выдержали его, и через мгновение Иван забился в руках у санитаров. Он хрипел, пытался кусаться, кричал. «Так вот вы какие стеклышки у себя завели! Пусти! Пусти, говорю!» Шприц блеснул в руках у врача, женщина одним взмахом спорола ветхий рукав толстовки и вцепилась в руку с неженской силой. Запахло эфиром, Иван ослабел в руках 4 человек, и ловкий врач воспользовался этим моментом и вколол иглу в руку Ивану. Ивана подержали еще несколько секунд и потом опустили на диван. «Бандиты!» – прокричал Иван и вскочил с дивана, но был водворен на него опять. Лишь только его отпустили, он опять было вскочил, но обратно уже сел сам. Он помолчал, диковато озираясь, потом неожиданно зевнул, потом улыбнулся со злобой. «Заточили все-таки», — сказал он. Зевнул еще раз. Неожиданно прилег, голову положил на подушку.
Кулак по-детски под щеку, забормотал уже сонным голосом без злобы. Ну и очень хорошо, сами же и поплатитесь. Я предупредил, а там как хотите. Меня же сейчас более всего интересует Понтий Пилат. Пилат. Тут он закрыл глаза. «Ванна, 117-ю отдельную и пост к нему», — распорядился врач, надевая очки. Тут Рюхин опять вздрогнул, бесшумно открылись белые двери. За ними стал виден коридор, освещенный синими ночными лампами. Из коридора выехала на резиновых колесиках кушетка. На нее переложили затихшего Ивана. И он уехал в коридор, и двери за ним замкнулись. «Доктор?» — шепотом спросил потрясенный Рюхин. «Он, значит, действительно болен?» «О да», — ответил врач. «А что же это такое с ним?» — робко спросил Рюхин. Усталый врач поглядел на Рюхина и вяло ответил. «Двигательное и речевое возбуждение, бредовые интерпретации. Случай, по-видимому, сложный. Шизофрения, надо полагать. А тут еще алкоголизм». Рюхин ничего не понял из слов доктора, кроме того, что дела Ивана Николаевича, видно, плоховаты. Вздохнул и спросил. «А что это он все про какого-то консультанта говорит? Видел, наверное, кого-то, кто поразил его расстроенное воображение, а может быть, галлюцинировал». Через несколько минут грузовик уносил Рюхина в Москву. Светало, и свет еще не погашенных на шоссе фонарей был уже не нужен и неприятен. Шофер злился на то, что пропала ночь, гнал машину, что есть сил, и ее заносило на поворотах. Вот и лес отвалился, остался где-то сзади, и река ушла куда-то в сторону. Навстречу грузовику сыпалась разная разность. Какие-то заборы с караульными будками и штабеля дров, высоченные столбы и какие-то мачты, а на мачтах нанизанные катушки, груды щебня, земля, исполосованная каналами. Словом, чувствовалось, что вот-вот она, Москва, тут же вон за поворотом, и сейчас наварится и охватит. Рюхина трясло и швыряло. Какой-то обрубок, на котором он поместился, то и дело пытался выскользнуть из-под него. Ресторанные полотенца, подброшенные уехавшими ранее в троллейбусе милиционером и Пантелеем, ездили по всей платформе. Рюхин пытался было их собрать, но потом, прошипев почему-то со злобой: «Да ну их к черту, что я в самом деле как дурак верчусь», отшвырнул их ногой и перестал на них глядеть. Настроение духа у едущего было ужасно. Становилось ясным, что посещение дома скорби оставило в нем тяжелейший след. Рюхин старался понять, что его терзает. Коридор с синими лампами, прилипший к памяти, мысль о том, что худшего несчастья, чем лишение разума, нет на свете. Да, конечно, и это. Но это так ведь, общая мысль. А вот есть что-то еще. Что же это? Обида, вот что. Да, обидные слова, брошенные бездомным прямо в лицо. И горе не в том, что они обидные, а в том, что в них заключается правда. Поэт не глядел уже по сторонам, а, уставившись в грязный трясущийся пол, стал что-то бормотать, ныть, гладая самого себя. Да, стихи. Ему 32 года. В самом деле, что дальше? И дальше он будет сочинять по несколько стихотворений в год, до старости? Да, до старости. Что же принесут ему эти стихотворения? Славу? Какой вздор! Не обманывай-то хоть сам себя. Никакая слава не придет к тому, кто сочиняет дурные стихи. Отчего они дурные? Правду сказал. Безжалостно обращался к самому себе Рюхин. Не верю я ни во что из того, что пишу. Отравленный взрывом неврастении, поэт покачнулся. Пол под ним перестал трястись. Рюхин поднял голову и увидел, что он давно уже в Москве. И более того, что над Москвой рассвет, что облако подсвечено золотом, что грузовик его стоит, застрявший в колонне других машин у поворота на бульвар, и что близехонько от него стоит на постаменте металлический человек, чуть наклонив голову, и безразлично смотрит на бульвар. Какие-то странные мысли хлынули в голову заболевшему поэту. Вот пример настоящей удачливости. Тут Рюхин встал во весь рост на платформе грузовика и руку поднял, нападая зачем-то на никого не трогающего чугунного человека. Какой бы шаг он ни сделал в жизни, что бы ни случилось с ним, все шло ему на пользу. Все обращалось к его славе. Но что он сделал, я не постигаю. Что-нибудь особенное есть в этих словах? Буря мглою. Не понимаю. Повезло. Вдруг ядовито заключил Рюхин и почувствовал, что грузовик под ним шевельнулся. Стрелял в него этот белогвардеец и раздробил бедро, и обеспечил бессмертие.
Колонна тронулась. Совершенно больной, даже постаревший поэт не более чем через 2 минуты входил на веранду Грибоедова. Она уже опустела, в углу допевала какая-то компания, а в центре нее суетился знакомый конферансье в тюбетейке и с бокалом абрау в руке. Рюхин, обремененный полотенцами, был встречен Арчибальдом Арчибальдовичем очень приветливо и тотчас избавлен от проклятых тряпок. Не будь Рюхин так истерзан в клинике и на грузовике, он, наверное, получил бы удовольствие, рассказывая о том, как все было в лечебнице, и украшая этот рассказ выдуманными подробностями. Но сейчас ему было не до того, а кроме того, как немало был наблюдателен Рюхин, теперь после пытки в грузовике он впервые остро вгляделся в лицо пирата и понял, что тот хоть и задает вопросы о бездомном и даже восклицает «ай-яй-яй», но по сути дела совершенно равнодушен к судьбе бездомного и ничуть его не жалеет. И молодец, и правильно. С цинической, самоуничтожающей злобой подумал Рюхин и, оборвав рассказ о шизофрении, попросил: «Арчибальд Арчибальдович, водочки бы мне». Пират сделал сочувствующее лицо, шепнул: «Понимаю, сию минуту», и махнул официанту. Через четверть часа Рюхин в полном одиночестве сидел, скорчившись над рыбцом, пил рюмку за рюмкой, понимая и признавая, что исправить в его жизни уже ничего нельзя, а можно только забыть. Поэт истратил свою ночь, пока другие пировали, и теперь понимал, что вернуть ее нельзя. Стоило только поднять голову от лампы вверх к небу, чтобы понять, что ночь пропала безвозвратно. Официанты, торопясь, срывали скатерти со столов, у котов, шнырявших возле веранды, был утренний вид. На поэта неудержимо наваливался день.